залазишь и сразу направо убегаешь, а я вперед пробегаю. Ну, Только понятно, там смотри, понятно. Кроули, смотри, по пути на балкон там на рынке какую-нибудь мину поставь. А, окей. Блин, долго. Я не смогу так минус, мне будет ждать там на арке. Давай я лучше с гранатой на парапет побегу. Уже залезли. Ах, шлюха! Пулку на парапетах. Фу, есть 90. Нормально. Спрыгнул мусор. ХП нет. Хорош. Еще там же ИСАУ. Хорош. Ну, Минус на парапет. Помогите. 3 на 2. Помогите ИСАУ, быстрее, там снайпер. Хорош. Хорош! Теперь давай стандарт. Да-да, Как все тогда? на эту единицу, кроме Гуфи, не сложно. На двойку. Ну, на двойку. Подсад не будем делать. Да-да, ну. пацан, нет, надо. Нет, Пацан. Сосать, Хорош. быстро, парапеты! Всё, рашим окно, рашим Давай, окно. давай, добиваем на самом деле. Это автосчет. Там можно, в принципе, не добивать, нет добивать. Хорош. Белье. Еще белье. Хорош. Убей. Хорош. Нормально, 3 минуса на. Видел Теперь- Исаул, мы считай, две теперь- грены кинули. Да, Теперь да. он не смотрите, я взорвался, с вами и иду на 1000 двойку, добил один его. Гуфи на парапетах. Гуфи инфу сразу. На этот стань. На кулак смотри. Ух, ебать, пиксель поймал. Можно резнуть. Давай, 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 сразу ресы. О, не, минус пошел, смотри. У них меда нет. Давай сюда, Исаул. Балкон, один палец кому-нибудь дайте. Зелень, скорее всего, есть. Посмотрите Подожди, зелень. может зелень есть. Ну да я Я там дым мину кину. поставил, если что, если залазить. Я задымил зелень, подсадите кого-нибудь на один палец. Давай. Еще может то. Стрелка. Давай. Давай, Гуф. А, вон Гош. Один что ли? Никого нету, это один. Если один, ломаем балкон. А сзади вылезли откуда зелени? Зелени, походу, все. Да, взорвалась я. Да, дым кидает. Мины смотри, Гуфи. Только дым, ничего не вижу. Аккуратно там отходить. Так, Перелезли, да. Гуфи, ты там стой, тут. Не так. Да ёб твою мать, блядь! Откуда вы, откуда вы? Сзади зеленая машина. Так. Он, короче, А, обратно этот пошел. стоит, Еще и ну. штурм там же, штурм там же. Так, Хорош. хорош. Идут, короче, идут. Давай, Незобин, встречай! Там еще один, Сука, на блядь! фул, на Помогите быстрее, Незобину! Там снайпер. фул. Под балконом, Исоу сразу слева. Сзади Кулак, ИСУ, сзади кулак. ИСУ! Еще там же Отлично, снайпер! еще. Помоги, снайпер помоги опрокинул. ему! Хорош нахуй, засосали. Давай по стандарту, незлобенные мешки. Да. Так, рынок может зарашить. Скорее всего. Двойкой. Не, они Не, нет. просто прокинули, это один будет по-любому. Зарашит рынок 45 секунд. Инфу сразу там Гуфи дашь, если что. Че, нет там гуфи, что ли? Не, нема нихуя. Есть парапет пробежал. Все, Минусуй, минусуй. хорош. Я минусанул гуфи. На Парапет. парапет. Антихед, сука, снял. Ну, бля. Откуда вы? Так, подкат заходит, пацаны, подкат зашли. Подкат зашли, уже на пленту два инженера. Бля, меня перекинули с ТС, я не мог ничего. На нуле. Да, ну нахуй. Сука. Илюша, сука, хуй тебе в уши. Медик на ихнем подсаде. Хорош. Бля, медика Рынок, надо Бля, убрать. идет рынок. Арком Инш. нет. Нет. Или он- инш. Лестница, мешки инш. Под балконом инш. Со Они стороны ждать инш, будут. плента. Уфи аккуратно там где-то у квадрата был. Бля, не видно нихуя, блин. Куда он стреляет? 0 ЕСО снайпер, по-моему. Я не вижу. Под балконом Под тобой, слева. Исоу. Ага, на А вот. мусоре. Подкат, видел? 19 секунд.
Хорош. Заходите. О, раз, Исаул. Да подо заходи. мной этот мина по-любому. Заходи, есть. Гуфи. Все. Мешки. Вот и Хорош, мина. заходи, Он на заходи. мусоре, он на А мусоре. ладно, добей хотя Зря бы же. его. Бля, 5 минусов. Нормально. Да я тупанул, блин, я не слышал, мне Соколский перекинул. Раш рынка, походу, опрокидываю. Рынок, да-да-да. На фул дал. Блядь. Гранат. Ушел он, можно резать. Мешки, мина. На мешках снайпер. Окно ломать, наверное, будем. Там минш стоит, кроу слева. Я Есть видел. на Дай балконе. броню, Кош. Конечно, все хорошо, но там сейчас... На мешках мина. Пусть балкон ломаем, отдаем. Мешки инженер. Все, не вижу. Пиздец, меня Достоевский поймал. Ну, ёб твою мать. Зашли, зайдите просто тупо, зайдите разом, они не потянут. Так, крыса на рынке. Гнида просто. С рынка зашел Гоша мешки. А, ебать, ну я перезаряжал, Я не сука. видел. За решеткой, за решеткой. Да если б нет, это Илья. Случай просто. Ну, ты шляпа ебаная, а. Пойдем один. Гоша квадрат. Исаул на балкон, я на мусор грем. Блин, долго очень. Бля, у меня Откройте тяжелые ботинки. О, ёп. меня с рынка сняли. Иди рез, Андрей. Мне нужна броня. Нет. Что за бред? Да сука! Палит синьки. Инженер! Что? Инженер! Штурм, мусор. На мусоре кроули идут. двое. На рынке снайпер. Прострел головы кроули. Ну смотри, Два мина это. не работает даже, сука. У них элитки. Стоят, топчутся на ней, ёп. А при чем тут элитные, ёп? С рынка. Я не Если понимаю, хотят, как купили, этот ёп. Достоевский так стреляет, гнида. Да он жопа конченая, как Достоевский. Больше дыма давайте еще раз. Да прям в арку кидайте, не кидайте здесь, в арку, блядь. Два Кидали, давайте. кинули. Потому мне как подсадиться, объясните, умный. Да ты не подсаживайся. Иди Крой, дохни, крой, да? Исаул. Не задел. Андрей, пробеги туда-сюда, посмотри. Плен пустой, заходите все. А, Синьки снайпер. брони быстрее, дай. Дай брони. Да зашел, С так, зашел с плента. Руки тебе идет. На пленту. Рынок. Бой рынок. Давайте, блядь, Илья остался Исаул, там подо давай. мной. Давай. Да ёпа на свет! Хиловый, ушел. Под синькой, Давай, под давай, синькой давай. слева. Хорош. Хорош. Бля, сука, урон. Сука, блядь. лучше бы Еще я раз прицел один. вошел рандомно, бля. В арку дым кидайте. Встретят. Подожди, не будем подсаживаться. тихо. Закоцал. Балкон. Блять, еще. Есть, короче, балкон заняли. Может, съебемся нахуй? Да, ебаный Достоевский, смотри, он вышел и сразу на меня нацелился. Трое там, ёп. Заняли уже. Бля, на Андрей, парапетах они. давай, парапеты. Ну, Достоевский вообще нереально снайпером хуячит. Белье, Андрей. Сзади, Андрей, Сзади, бежит Андрей, сзади. на белье. О, Хорош, белье ресы резать. внизу. Андрей, Или ты чё? внизу он Гошу резал. Парапеты сейчас будет, Андрей. Парапеты. Кровль сверху. Как? Как он достал меня, мутило? Я уже вылез. На Титанике. Спрыгнул. Иди, ну да звон, сука, я же вылез. Квадрат Идет рынок. рисует на пропетах. Лагерь, он не то слово. Не вижу. Подсказ. По-моему, с рынком. Ебать. Блин, не знаю. чё, Два. двойку, может. Два, Давай давайте. два, потом может перетянем. Давай.
Давай, сон, блин. Как? Бля, Андрей, давай назад, я по-любому. Гуф, есть Есть, чем задымить. зарашили зелень. Зелень раш. Уходи, сон. Перетяг сейчас будет. Злобин, уходи. Давай уходи. на двойку заходим подлиннее и все. Давай, они ж зелени, блядь. Не все там, Много? что ли? Ну трое Здесь точно стоит было. медик. Ой, снайпер, блядь. Балкон, балкон. Бой, балкон. Медик, штурмовик, на балкон. Заходите, Вот. заходите на двойку. Уходи, нет. Давайте сзади, Прыгнул. Илья остался, Илья Кулак, сзади кулак. остался. Давайте сзади там трое, все трое. Ресает. Длина, Ты чё, киньте, блин? киньте, гренуль, длину. Вот Меня не стоит бронит около ничего. балкона стоит. Лекаются все лекаются. Подсад. Подсад Бля. балкона. Злобин. Давайте. Где... Опрокидывают на кулак, кулак инженер, еще штурм. На балконе еще, на балконе подсадились. Балкон? Илья на балконе. Давай. Ха, сука, пятипалочная. Балкон идет. Спрыгнул с Да балкона. как урона нет? Ну, Блядь, перезаряд поймал. сука, дебил. Блядь, что вы там на длине тормознули? Зашли бы все, блядь, спокойно. Я шатал вот этих пингеров, сука, Чё одного делаем? красного, другого 5 палок. Давайте Рынок будем так. рашить? Да не, давайте так же, на двойку, блядь. Ставлю, давай. Только ты прямо не беги, Андрей, вот сюда Я спрыгни. когда прямо бегу, у меня получается отстреливает. Балкон кроли. Двойка, походу, пустая вообще. Балкон надо занять по-любому. Ну да, я Они вон пошумел кишки, на арках, они кишки, подумали, блядь, что... только трутся, ёп, или усинкили. Смотри, Ёб твою мать, как он ловит! Да сука! Давайте этот, ресните. Андрей, ты где? Бля... блин, не знаю, резать идти. Реса. Минус на планку. Иди ресни. Инженер на планете компах. Бля. Блин, здесь тебя Уйди, не видят. злобин, в пиксель поймать, ублюдок. Бля, ну у них медик, он резнит, ёп. Незло, поможешь, обойдешь с рынка, ёп. Да не надо. Блядь, он у меня Андрей, убил. Ну а смысл? Андрей. Ебать, мы так будем сидеть сейчас. Андрей, дай хп. Все, блин. Есть зелень? На столе, на столе. Нету, на столе стоит. Блин, на зелень вы меня подкинете. Все, есть, короче, тупик занял инженер. Бля. Ушел он с тупика. Незло, у Песков стоит штурм. Стоял. Тупик медик палит. Откуда меня кот сует, ёп? Иди сюда, Гоша. иди Мед идет на длину вроде бы. Кинь на балкон на палец, Андрей. А, Давай, сука, таким, как так у лучше них... меня. Да, я Красный спустился. пингер. сюда. Ну. Вот всё, Ресится давай. будет. ХП, Ресится ХП, будет. Андрей. иди зайдем уже. Толку. Да похуй, Да-да, да, я заходите чё, уже. хуй На делать, песках блядь. там, на А, сука, поддонах. компы. Спрыгнул, пески. Ебаный Все, осал, блядь. рашит, пизда. Ну почему не взорвался даже, урод? Надо было другую мину ставить. сука. Петух. И у тебя палец губит слева. Подсаживается сзади. Ебать, Достоевский, он ебанулся что ли? Бред